Всем привет, с вами Макс Нелми. И, наверное, начнем с того, что я выложу бойца. Я не знаю, вот это, наверное, у меня ржавчина получилась. Сколько она? 20 часов. 20 часиков у меня уже там сидит. Я не знаю, сколько я уже попыток сделал, чтобы просто заснять видео. Оба, откуда у меня книги? Так, не читаем. Пишу на фермах, не надо. Носить в битве критические удары. Не, ну это все ладно, но у меня вопрос, откуда у меня 300 алмазов. И 34 миллиона. Миллиона. Я уже могу спокойно купить золотохранилище, у меня уже останется здесь. Но у меня не так, в принципе, много драконов, чтобы собирать одним кликом. Я думаю, когда у меня появится вот этот вот остров, вот этот вот, то уже я куплю золотохранилище и поставлю его вот сюда вот. Ну-ка, сейчас, погодите, я хочу кое-что сделать. Что там за окном-то так орут, ё-моё? Вот, как-то, сейчас. Его сюда нельзя разве поместить? Это, наверное, когда купишь. Ну ладно. Забьем на это просто так. Битва с боссом. Я уже, кстати, вот здесь вот. Перед сетом. Тут хроносет. Что-то я не то говорю. В общем, давайте один боек сейчас быстренько сыграем. Донатеры. Я не понимаю, зачем одностихийных драконов прокачивать? Ой, ё-моё. Какие же они все-таки. Тем более он купил как минимум, 1002-3 алмазов. Как бы это ненормально. То есть это вложил как минимум 1005 рублей. То есть наверняка он какой-нибудь. Давайте специально промажем. Никакое исцеление тебе не помогло. В общем, давайте соточку заберем. И побежим. Как будто от гепарда. Ладно. Что тут еще можно поделать? Ну, начнем с того, что я случайно продал дерево. Да кому я вру? Это не я. Это не я. Люди, это не я. В общем, если по-честному... Надо задонатить 100%. Стоп. Я нашел более уменьшенную версию. Ладно. Так, да. Давайте сейчас просто проверим, насколько я везучий. К сожалению... Ничего себе, вот это рвануло. Ай, мои уши. Ай. К сожалению, придется смотреть со мной, потому что... Тут такая программа для снятия видео, что обязательно нужно... Тут, в общем, нельзя на паузу поставить. Ладно, потом покручу. Алмазик, я надеюсь, получу. Ладно, что вам еще показать? Ну, допустим, давайте я посажу еду. Вот сейчас уже сколько? 7 часов. И, в принципе, можно часов на 6 посадить. Жалко, золото уходит. 34 миллиона, жалко, золото уходит. И еды, кстати, мне мало. Но я могу купить 1 лям. Это меня утешает. Но вопрос, зачем? Зачем?
Ладно, я не знаю. В следующем ролике я покажу, кто получился. Я надеюсь, что это ржавчина, потому что у меня ржавчины вроде бы нету. Или есть? Стоп, сейчас. А, не, у меня есть же ржавчина. Не, ну, когда у меня эхо с первого раза получился, я даже не знаю, это он или она. Нет, тут не написано, кто это. Ну ладно. По этому движению было видно, что это девочка. Скорее всего. Еще я, кстати, получил дракончика прерия. Прерия. Угу. В принципе, это круто. У меня 66 левел. Я туда не буду нажимать. Вот у меня еще раз вылетит все. Блин. Допустим. Давайте вот тут. Я надеюсь, что тут хоть... Ну, елки. Как это выглядит просто. 1, 2, 3, 4, 5, 7 ветра. 7 ветра. 46%. Ну, хоть что-то. Ладно тогда. Ставьте лайки, если вам понравилось видео, и если вы хотите взлома на еду, алмазы и золото. Подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем бай-бай. Бай-бай.